Расскажи про пули, про ствол, что заменили. Ну, на данной выставке мы представили свою линейку боеприпасов, которые выполнены как в латовском стандарте, так и в российском стандарте. четыре СВД, которые выполнены точно так же в стальном и в двух бронебой. Это 762 на 39, а в этих вообще они даже не работают. Ну а также предоставили свой... 9 миллиметровый боеприпас, который отличается от классического тем, что здесь уже камера внутреннего сгорания, то есть сгорание происходит внутри, адиабатическое. То есть можно сказать, что у него есть реактивная составляющая. Данный боеприпас из свой, вы знаете, что задача такая, один выстрел, поражение. Его действительно это все Он может исполняться экологически чистым, стальным, с бронебойным сердечником, две металле, со свинцовым наполнением и в стали экспансивным. То есть разные у него есть направления и разные задачи. Вот Макаров, который тоже исполняется в этом исполнении лекции. Это классический боеприпас вид его, а это такой ничем не отличается, подходит к любому типу оружия. Но, естественно, он обладает большей немножко энергетикой. Поэтому, конечно, некоторые русские образцы, которые прям скажем слабые, они, конечно, не выдерживают определенного настрела. Но та же, допустим, берета и многие другие хорошие пистолеты, они выдерживают без проблем. Хотя использование более новых пистолетов под вот нашей припасы они дают больше показаний. Также предоставили ствол. Почему мы это все предоставили уже? Потому как, во-первых, поняли, что есть интерес, а во-вторых, есть 4 патента английских, которые уже как бы доказывают то, что я тут не доказываю. То есть инновация есть, новшество есть и результаты есть. Результаты это испытания, которые просто можно показать. Это стрельба одного и того же стрелка. Это СВД русское исполнение. Вот какая 120, 112 мм разлет. А это когда уже мы перестроили по нашей технологии эту же СВД, которая тот же стрелок теми же пулями дает уже 55. Для стрелка разница в два и более раза это большой плюс. Наш ствол однозначно выполняется в системе больше живучести, он может нагреваться больше и выдерживать нагрузку. Смысл нашего патента в том, что у нас рассчитывается математически, в зависимости от калибра и длины ствола, гладкая часть ствола. То есть гладкая часть ствола, она выступает так называемым успокоителем. То есть когда пуля врезается в нарезы, она претерпевает деформации, и на вылете она выходит уже деформированная, возмущенная и так далее. Проходя вот эту гладкую часть, она... Убирает, застабилизируется, да, стабилизируется, убираются у нее нарезы, которые ярко выражены, она приобретает форму опять же той же новой пули. И это ей дает при выходе стабильность больше, от этого идет пучность лучше, от этого идет так говоря, настильность лучше, прицельность и так далее. Вот. Бронебойная способность какая? У, у, у этих боеприпасов у каждого, конечно, разная, но по своим характеристикам они достаточно высокие. То есть, например, если брать 7,62 на 51 или 54 то на расстоянии 100 метров лобовая броня БМП пробивается нас 25 миллиметров БМП, да. а также показано в Бакарове последние испытания были вот броня пинтийская, французская там было 25. Это по их стандарту больше 500 бринет. Она, конечно, стояла вертикально. То есть если там будет какой-то угол наклона, эти вопросы можно обсуждать, но то, что оно все равно пробивает, это достаточно точно. И бронежилеты, да? Бронежилеты это вообще да, не все. Да. Вот Дело в том, что эти боеприпасы все-таки, они стоят денег но они выполняют задачи И мы, в принципе, боролись с чем? Они должны выполнять антиматериальную задачу. То есть вопрос человека — это немножко уже и другие есть, остальные сердечники. А вопрос, например, техники, которая стоит на удалении, которая бронированная, которая легко бронированная, система обнаружения, система наведения, система, так сказать, которая позволяет глушить, например, какие-то сигналы, ее просто можно увидеть со строя на расстоянии километров полтора-два. А вот новая винтовка уже и до был... давление давления 300 <зыв> калибра выдерживает. Это стандартный калибр. Ну, да. В принципе, он, да, ну, данный? Ну, данный момент уже используется как говорится, американские да, да, У вас есть которые больше, у вас нет, у вас нет, тоже не что Это позволяет. Вот. были три выстрела сделаны из этой винтовки. То есть там не 100 метров будет и 200 метров она 20 метров. То есть ну, будет такой пирог, Они хотят выйти ну, дальше, да, прожимать да, больше. Они так, они хотят быть. дальше, не а прожимать, не прожимать. значит, доливать ну, и Поэтому им дают какой-то снижение. Следующий уже 300, 30, Они ну, ну, рассказывают, вас, наверное, прессы, Брони -брони, не зря, а бронепоезд с этой стороны будет вот, смотреть. Вот та же самая 2 п в Житомире вырезана И официально. Вот работа сердечника, а с этой стороны. Вот. Ну, вы понимаете, что почти как смешно. И вот с этой стороны. Вот. вот раз эта винтовка, вот эти три выстрела были сделаны здесь. Это броня для нас, в принципе, тоже не проблемная. Натовская да, БТР, лобовая броня. Лобовая броня. Бельгийские СМА. Чрезвычайно актуальны сегодня для вооруженных сил Украины, конечно. И сейчас, я перспектива очень четко такая, закупки и строительство даже патрона завода является актуальнейшим для нашего государства. Хотя бы столы Тем более, да. Я думаю, что мы и, сейчас будем ставить вопросы на Совете безопасности и обороны, чтобы этот проект очень активно сейчас был поддержан и реализован. Да, можем... Спасибо, если поддерживаете. мы просто хотим показать, что это как бы, может быть, предел, но в данном калибре, как говорится, даже 12,7 не выполняет иногда эту задачу. Но для этого имейте в партию, просто для спецподразделений, Смотрите, как вы хотите, да. Не попросит, давайте, давайте, давайте. Это нереально. Это, тяжелые листы, ну, это все реально. Да. Более того, я хочу сказать, что когда мы испытывали, у нас не было нормативных закреплений, то есть, чтобы вес был 2 тонны. 2 вот тонны это подразумевает статическое мишень. Они все-таки вибрировали, шатались, да. в бою, понятно, это может компенсировать поэтому я думаю, что угловые и все, мы в принципе тоже брать. В Англии мы испытывали даже по стеклопакету, ни одна пуля вот такого образца не пробивает двойной стеклопакет под наклоном, и на расстоянии двух метров поражает 20 сантиметров. Мы можем это делать, и они это оценили очень сильно. То есть наша пуля проходит, не разувается, не уходит справа и влево, а стеклопакет преодолеть это очень сильно. Более того, нашими боеприпасами были статистика, работали и по танку, по перископам, по системам наведения, по обнаружению. То есть фактически эти боеприпасы он... можно ослепить его. Почему? Там. Потому что он же смотрит через перископ. Если ему уже не видно, Больше он никуда он не едет. Да. Ну, а у многие другие есть уникальные случаи. Можете посмотреть, здесь написано все слабые места танка С-14 «Армата», которые мы уничтожаем, будем а вводим принцип, в строй, один быстрый. Принцип действия какой? Они сохраняют своих три человека экипажа, видите, а башни у них не обитаемая там у них в основном электроника, но они сделали определенную часть брони, а определенную кевларовыми пластинами накрыли. честно говоря, для нас кевларовые пластины это ничто. Я не знаю, как они думали, но коллеги говорили, что с 30-го калибра пулемета, если дать по этой башне, то ну, они все отлетит. Но они говорят, что якобы они там задерживают, но нам кажется, что вряд ли. Если сейчас мы дойдем до вот этого ролика, будет видно, что сама башня бронированная, она небольшая. А все остальное это навесное оборудование. Система наведения, система обнаружения, система там какая-то. Но они все достаточно уязвимы. Якобы этот танк работает другой системной машиной, которая якобы подавляет пеход. Не знаю, во-первых, это взаимодействие, а во-вторых, координация. Если они так успевают, у какая-то новая концепция. Но пока мы видим, что мы могли бы могли бы выводить из строя и было бы не тяжело. Сейчас вот дойдут до этого. Это интересная просто информация. Ну а тигр их тоже российский. У них есть еще система Скорпион, машина. Они нас, кстати, приглашали на полигон, говорят, приезжайте, мы готовы дать машину. Я говорю, лучше вы к нам приезжаете. Но они лично, есть переписка с пресс-центром, где они давали свою заявку на испытание. Вот. А Тигр, конечно, всего 10-15 мм, ну, честно говоря, это легкая цель. Вот это, кстати, сертифицированная броня, от они привозили, на броня Израиль-Немцы. Это в 12 году у нас было испытание, когда мы пробили неофициальный представитель, который это сертифицировал. После приезда его в Англию, когда он сказал заберите его, два дня не звонили он потом позвонили, говорит, ты знаешь, что ты сделал? Что будет? Ты просто, говорит, за кучу, как денег и разработок. Говорит, ну а что делать? Ну, говорит, это спрячем. То нельзя, что? И они начали потом, вот у нас начали тогда взаимоотношения с английским правительством. мы год добивались того, чтобы они поверили, что мы инновационны, что такого нет, что это будет экспортная продукция, и они мы получили разрешение на строительство. Мы здесь, в одной стране, не можем этого иметь, а там уже это иметь. Хотя у них есть один завод, но они сказали, что второй будет, третьего нет. Четко. То есть они не могут давать, допустим, как у нас иногда 10 заводов. Должно быть определенное количество с определенным качеством и ценой. Тогда будет правильно, тогда не будет такого, знаете, что потреб. Поэтому ну, это, понятно, просто государственное просто. регулирование, это понятно. Вот, допустим, танк нормальный. Вот показана его башня и места, в которые мы можем спокойно поражать. Вот реальная броня. Вот это реально бронепоя, как говорится, его топпит. А все остальное... Вот. Вот. вот это все карбон. Это карбон там 5-8 миллиметров. Я не знаю, для нас это вообще легко. Вот она одевается. Вот она одевается, закрывает систему разную. Если это все отработать, поверьте, вот в эти места, я думаю, что он просто станет, его можно дальше полить, его можно даже просто увозить туда. То есть вот это игрушка такая. И здесь все поражает, и здесь все поражается. Не знаю. Хотелось бы, конечно, образец. Но конечно. Вот это двигатель, система охлаждения, система подачи воздуха. Достаточно его изучить проблема, но это не есть броня. Это не есть броня. Это вот. Ну а тигр, тигр вы сейчас даже увидите, он даже на броне Задняя броня, эта броня практически вся по всей длине, она доступна. А вот показано, что он даже не может преодолеть броню. То есть у него не отработан ни двигатель, ни шасси, ну они не доработают, тоже сорваться. Это так вот. Dziękuję bardzo, bardzo. Ale moment, moment. Bo ja nie wiem czy my możemy takiego wywiadu udzielać. Musimy to sprawdzić dyrektorem. A Kto to jest za telewizja? Telewizja ogólnopolska. Nie mam... ogólno ale ukraińska. czy to jest jakaś lokalna? Ukraińska. na cały kraj, tak? na cały kraj.

Коли комуни бачили, ви підходили до різних стендів. Хотілося б ваш коментар генерала армії от, про зброю сучасну сьогодні в світі. І що ви що ми маємо якраз надзвичайно потужний військово-промисловий потенціал. Новітні розробки, які сьогодні представлені на висі з вітчизняним виробником, якраз зразок вищого, технічного рівня, який має можливість. Такий, як Європейські країни НАТО, Російська і навіть по деяким напрямкам США. Тому ці зразки якраз показують той рівень, який сьогодні відповідає сучасній армії, От, може забезпечити ефективну модель озброєння армії, а це відповідь наша безпека і оборона, яка дає перспективу ефективне користання новітніх Збройних сил, родів, відповідно, показу з Шухвари. На зброї нашої армії або потребує швидкого введення в бойові частини або виробництва. Я думаю, що на протязі про два роки ми вже дойдемо до тих стандартів, які ми намітуємо це перезброю нашої армії всіх видів. І родив Збройних сил, новітньою технікою, це техніка четверка, а по деяким 5 п'ятого покоління, яка буде конкурентна із нашим так сказать, противником з Російської Федерації, але це і це на інших, інших. напрямках міжнародної співпраці, яка має якраз бути хорошим варіантом для низького технічного співробітності з передання країн освіти. А це ще крім нашого і озброєння і відповідно перспектив безпеки оборони, цей великий ринок. Який забезпечить великі прибутки нашого міського промислового комплексу, який стає одним із передових сьогодні в галузі економіки міського промислового комплексу. І основний модель розвитку сьогоднішнього виробництва промисловості навіть цивільно зараз грунтується на розробках міського промислового, і комплексу і об'єктів. От, виховуючи з такого аналізу, ми бачимо, що ми маємо можливість перейти до передової технологічної країни з інноваційною складовою, яка забезпечить і оборону безпеки, і розвиток промисловості в цілому. Це перспектива розвитку нашої держави і нашої перспективи створення потужної могутньої держави гідно гравця на міжнародній арені, гідно так сказав, представника. Міжонські туристів. ви за те, щоб Україна була ядерною країною? На сьогодні не маємо таких можливостей, але ми маємо перспективи. Салу, але сьогодні це питання не стоїть, тому що це нові контроляційні сценарії, які приведуть до нової нової гонки озброєння. Тому потенційно ми це можливості маємо. Але сьогодні це нереальна перспектива, тому ми не говоримо про ядерний потенціал нашої держави, тому що практично має можливості реалізувати. Але потенційні можливості інтелектуальні, технологічні, дійсно вони реально є. І це може як перспектива, десь відновиться потенціал при якихось геополітичних умовах. Але на сьогодні ми говоримо ми. За мирний процес, не за гонку озброєння, в тому числі тим більше гонку озброєння. Це якраз повинен бути цей формат виключений на міжнародному рівні, і ми повинні бути провідниками цих якраз великих ідей ніжодної співпраці, мирного регулювання на світовому рівні, включаючи протистояння з Російською Федерацією. Тобто ви як дипломат, вважаєте, що саме дипломатичним шляхом має світ не озброюватись навпаки розброювання? Я як і генерал армії мати, що ми повинні мати потужну армію, потужні збройні сили і передову техніку озброєння, але вирішити всі проблеми мирним шляхом.